Так, и вот следующий эпизод. Сейчас будем сливать масло, снимать лапку переключения передач, откручивать вот эту крышку, потом почистим кровь, чтобы не мешало. Берем вот эту вот штангу, вот эту вот. Снимем вот эти вот подножки. Ну и все, в принципе. Сегодня у нас 20 января. Поехали. Ну так, первым делом нам надо снять вот эту вот ножку, которая переключает. Требуется нам ключик на 10. У нас тут, конечно, убожеский, но все равно. Берем и откручиваем. Здесь вот болтик есть. После того, как открутим, ее положим в сторону, а потом ее выпрямим, потому что вот это вот, она находится не в таком положении, а в таком. Так, все, открутили. О, вот так даже легко снимать. Теперь закручиваем, чтобы не потерять. Как бы показать. Ну вот она, а вот она. Вот я потом выпрямим, ну это фигня. Пока кидаем. Дальше мы снимаем вот эту пружинку. Берем вот такой вот ключ. Свечник от бензопилы. Все. Все тоже в сторону пока. Так, теперь мы откручиваем вот эти вот ножки. Ножки держатся тут на таких болтах, по-моему. Ключик на 12 или на 14. Нет, на 12. Вот, на 12 нашел. Все, на 12. Все. Легко идет. Вот. Сейчас, подождите, фонарик включу, чтобы было видно. Вот теперь здесь. Здесь неудобно, что вот ножка центральная стоит. Блин, ничего не видно. Не наложить. А здесь больше ключ. На 14, что ли? Нет. Попробую такой вот. Нет, здесь на 13. Ладно, сейчас пойдем возьмем головку. Так, итак, взял на 13.
О, слушай, подошел, все на натуре. Блин. А вот не будет и так сильно. Надо вот трещотку было взять. Ладно, сломано. Реально какие-то наркоманы. Пуля альфа. Говорите, собирали наркоман, да? Типа того. Вот. Один есть. А второй не хочет. Так. Сейчас положим. Пойди сначала шайбу Гровер идет. Идет сначала шайбу Гровер. Да, они сделали по-другому. Гровер шайбу. Ладно. Так, дальше берем ключ на 12 и крутим уже. Вот этот болт. О, здесь уже правильно, только здесь почему-то... А, да. Все правильно, шайба Гровер стоит. Вот шайба. Вот Гровер снизу, правильно так вот. Ну все, в принципе, тот же процесс с другой стороны. Ну, это уже снимать не буду, потому что что одно и то же снимать. Так. Друзья, не все так просто. Думал я, что здесь также 12 на 13 где тут. Вот. Ну тут нифига, тут на 10. Ой, я в шоке просто. Сейчас берем ключик на 10, да, отворачиваем. Ох, кто так делает? Как бы таким пооткрывать? Так, все, мы открутили, значит. Вот они. Получается, они вот так вот стоят, да? И все вот ножки с двух сторон, они загнуты вот так вот. Живот видно. И здесь стоит то же самое. Сейчас будем откручивать трубу. Что он тоже мешается. Да и чтоб шпильки не обломать. А здесь они шпильки. Да, здесь болты. Вот тоже наркоманы. Ну ладно, поехали. Открутил, получается, два болта. Что самый прикол? Они даже не были прикручены. Вот сажа. В сторону пока. О, так вон что он все понял. Ножка, я же говорю, что он падал, потому что загнуто было. Вот ножка загнута. Ну ё-моё. Я почему говорю, что вот эти вот загнуты ножки. Статёк уберем, что не мешалось. И уже. Блин. Хрена. Тяжело. Ладно. Будем снимать тягу. Так, все, телефон сел, вспышку пропала. Вот. Болтик я подтянул. Всё. Итак, друзья, короче. Разобрал я, снял колокол. Вот он, колокол снял. Цепь на стартер зубья, все это. Вот тут тоже стопорное колечко, чтобы не потерять. Снимал вот таким вот съемником. Сейчас. Снимал вот таким вот трехзубым это съемником. Тварина, конечно. Вот, короче, все снял, разобрал, да. Откручивал я эту крышку. Она держалась на таких вот болтах.
Так. Откручиваем крышку. Еле как снял. Короче, у меня же цепь была слабая. Цепь ГРМ прям очень слабая была. Думаю, ну все. Купил полностью ГРМ. Вот полностью купил ГРМ. Купил, значит, я цепь ГРМ. Прокладки на пол двигателя. Потом купил я ролики ГРМ, натяжитель ГРМ. Короче, полностью комплект ГРМ купил. И знаете что? И что вы скажете? Короче, сливаю я такое масло. Вот видите стружка, да? Вот. Сейчас, подождите. Сливаю такое масло, короче. Видео тоже представлю. Сейчас вот, прям сейчас. И это. Все такое. Открываю крышку, смотрю. Кусочек ролика. Ладно, идем дальше. Ничего себе. Смотрите. Шок-контент. Это то, что сейчас у меня на пальце, это получается резина. Офигеть! Ни хрена он тоненький. Опа, еще и натяжитель маленько подъел, но это фиг. Тоже фигня, разобрать да снять да нормально будет. И все это шло в двигатель. Ёперный театр. Короче, будем снимать натяжитель. Вот это смотреть. Вот это смотреть. Ах. Ну и, короче, будем вот это все разбирать, смотреть, что испоганилось, что целое, что как бы можно поставить, дальше будет работать. А комплект ГРМ у меня полностью есть. У меня есть цепь, ролики, натяжитель. Короче, будем снимать. Вот это все будем снимать, смотреть, что да как. А потом будем это все мыть, промывать. Двигатель будем соляркой мыть, потому что вот эти вот все, то что резину съедало, это все пошло в двигатель. И также стружка металлическая тоже пошла в двигатель. Будем соляркой промывать, все это делать. Но это уже только через 5 дней. Потому что я сейчас уезжаю в город. В городе я как бы живу, в техникум хожу. На выходных я приезжаю к бабушке. Альфой занимаюсь, делами по дому помогаю. Так что все. Сейчас крышку маленько оботру. Нет, не буду обтирать. Прям так и оставлю. Только это крышка генератора закрою, все. Одним болтом здесь вот. Чтобы снег не летел. Ну все.
на сегодня все. Сейчас вы, конечно, увидите дальше, как это все будет разбираться. Вот прямо сейчас, да, вот через 5 секунд сейчас увидите. А я поехал в город трудиться, неделю в технику ходить. Все. И дальше смотрим, как это все буду промывать. Все, погнали.